2 сюда атака, уклончик, нырок. И ставим для боковых. Боковой бьете, ошибка у некоторых, когда рука не в перчатке, то видно сразу. Бьет боковой и попадает вот этим большим пальцем, потому что он в перчатке не фиксируется вот сюда. И вот этот большой палец, вот здесь сустав выбивает. Попадать надо вот этими костяшками. Поэтому ты кулак должен закручивать и выводить на вот эти костяшки. То есть не вот так пальцем, а вот так. Жестко. То же самое прямой, да? Прямой, когда бьет, все, вот эта часть кулака попадает в цель. Четко попадает в цель. Второй. Также уклончик. Нырнул. И отсюда боковой. Четко, то есть ставим ему ладонь, чтобы он нормально, то есть это парная сейчас работа. Я тоже одел перчатки для того, чтобы я буду отвечать с этой же техникой после того, как он. Просто сейчас для зрителей показываем просто на одном человеке, я объясняю. А так поочередно. Он сделал, я сделал. Он сделал, я сделал. Будете чередовать. Атака. Защита, потому что он не мешок, а бьет тоже в ответ. И контратака. Атака, защита от активно действующего противника и атака. То есть, почему парная работа очень важна и ценна и дает мастерство? Потому что на мешке, на боксерском, на груше, вот этой ответки, которую мы сейчас отрабатываем, ее не будет. И ты привык мешок долбить такой счастливый, вспотел такой, запыхался и такое счастье, полные штаны. Блин, а боевой реальной отработки нет, в паре поэтому. А то вот приходят, а что, мешка нету что ли? Блин, мешок, ты сначала в паре, ты сам мешок еще. Ты сначала в паре отработай техники, потом мешок, а потом только спарринг. Спарринг давай, ни хера, руки кривые, ноги кривые, координации нет, уклонов нет, нырков нет, ничего нет, спарринг давай. Соревнования давай, медали давай. Ты что, собрался выйти, чтобы тебя вынесли на носилках оттуда, на соревнования? То есть сначала научись, потом спарринг. А что значит сначала научись? Вот такой отработки делай все идеально, четко, быстро, двигаясь. И только тогда ты подготавливаешься к тому, чтобы в спарринге эту технику реально применять. Потому что когда человек не умеет, он в спарринге начинает от страха, закрыв глаза, тупо вот так махать. И что тогда вообще за тренировка? Ну тогда вообще никуда не ходите, дома оденьте 2 дебила перчатки, добейте друг другу морды. Вот и весь ваш спарринг будет. Сначала техника, потом уже спарринговая работа. Уточняю, спарринг нужен, он обязателен, но он после того, как ты конкретно владеешь техникой. А то будут, ой, спарринга нет, тогда нет. Есть спарринг, должен быть, нужен, но ты должен к нему подготовиться. Соревнования нужны, для ударки, да, пускай нужны. Хочешь медаль, куда, пожалуйста. Хочешь там соревнования, да, пожалуйста, только будь готов. Потому что выводить тебя, чтобы тебе наваляли люлей, ни тебе не интересно, ни тренеру не интересно. Сначала научись, выходи, выноси всех оттуда. Вот тогда есть смысл. Стань чемпионом. Сейчас только одностороннее, то есть не надо сейчас чередовать. Будете только с левой начиная от руки. Защищается от моей левой, от моей правой и завершает. И все время повторяем эту комбинацию. Уклон, нырок, боковой, боковой. И постепенно, когда вы так освоите, начнете двигаться в движении, чтобы ноги ходили независимо от движений рук, независимо от уклонов и нырков.